Насладитесь последними моментами своей жизни. Я сплю, и мир содрогается. Я принесу тебе покой. Какая дерзость поднять руку на королеву. Другой монарх на моем месте пришел бы в ярость. Я слышу зов богини Элуна. Даруй мне силу. Энергия. Сила. Дорога без них не может. Я не затем вступил на этот путь, чтобы остановиться на полдороге. Когда-то я позволила тьме и предательству запятнать мою душу. Но теперь я сражаюсь во имя всеочищающей силы света. Я леди Леотрин, и пока свет направляет меня, злу не укрыться от моего гнева. Спросить, почему мы сражаемся,
бой стоит сражаться.